Любителям Марин Китагава привет, остальным тотальный кринж. Лайки, подписки, телеграммы, VPN, донаты, спасибо, пожалуйста, поехали. Когда-то давным-давно в детском детстве некий Вакана Годзи увлекался фарфоровыми ручными статуэтками, которые филигранно вытачивал и красил дед Горемычного. И вот однажды, ну понимаете, какая-то беспринципная женщина, простите, ребенка, сказала молодому, что все это девчачьи игрушки и парням таким увлекаться не стоит. Ну и все, с тех пор Годзи ловит сонные флешбеки, замкнулся и пытается что-то смастерить. Дед, правда, о том, что внук интроверт, не знает. Ложь, конечно, осуждаю. Ладно. В школе Вакана устроился за крайней партой, как говорится, думал, что не станет героем очередного аниме. Но не тут-то было. Внезапно, прямо откуда ни возьмись, как снег на голову рядом упала местная знаменитость, объекта обожания большинства дотеров, Марин Китагава. Головой не ушиблась, и слава богу. Но вот краску на руке ГГ случайно заметила. Ни слава, ни богу, клиффхенгер. Извините. Айдолша, в отличие от Годзи, прекрасно ладит с одноклассниками, даже продвигает в массы свои идеи о чести, достоинстве, лайках, подписке, VPN-ах и любимых хобби, посягать на которое никто не имеет права. Одобряю. После уроков по несчастливой случайности все, кто должен был дежурить, помимо Горемычного, оперативно учапали, сославшись на какую-то там подработку. Ладно. Простите, не ладно. Придется всю работу делать одному. Извините, все, ладно и складно. Оказывается, ГГшка сегодня тоже должна мыть полы. Одним словом, повезло. Из грустного. Герой перемудрил с ножницами, еще и швейная машинка сломалась, еще и дед душит своими нравоучениями. Анекдот есть про воробья, а я сразу к концовке перейду. Вот не каждый тот плох, кто тебя в говно посадил. Сидишь в говне и сиди дальше. Придется теперь идти в школьный кабинет шитья, благо клуб сейчас не функционирует, никого нет, мешать некому, можно тихо, мирно поработать на новом рабочем оборудовании. Ладно, вру, ни тихо, ни мирно, ведь с какого-то стати туда уже заявилась еще и Марин. Кто ее сюда звал и что она забыла, пишите в комментарии, а Китагава пока, понимаете, разденется. Извините, то есть переоденется в собственноручно сделанный костюм для косплея. А дальше, ну понимаете, драма, без соплей, без слюней, зато со слезами, хорошо, что от радости. ГГшка уговорила Горемычного помочь из костюм. Получится или нет, Вакана, правда, не уверен. Но даже так, все равно поздравим. Шить предстоит шмот какой-то героини, какой-то мерзкой, пошлой визуальной новеллы. Что там и как, я не вникал, а вам оно не нужно и подавно. Рейтинги, возраст, деды, кринж, вот это все. Для работы у Марин даже соответствующая книженство с информацией о том, как правильно делать выкройки и в принципе шить имеется. Почему с помощью такой макулатуры дама не справилась сама, не знаю, пишите в комментарии. Теперь осталось решить, когда, куда и как идти за соответствующими материалами. Сегодня пятница, так что лучше оставить такое дело на понедельник, а за выходные как раз набраться сил, смелости, мудрости и всего хорошего. А ведь выходные-то уже кончились. И чтоб вы думали, Китагава тупо нагло заявилась домой Горемычному прямо на следующий день. Еще и дед как назло ушел куда-то по делам, оставив внука одного. Ладно, дело предстоит простое. Снять мерки для будущего костюма. Все-таки нужно понимать, с каким материалом предстоит работать. Сам процесс я, конечно же, благополучно скипну. Годзи, ну понимаете, тупо смущается, а Марин что? А ей ничего. Ладно, вру, девушка тоже несколько в смятении, но все хорошо, что хорошо кончается. Самый сложный этап пройден. Дело осталось за малым, просмотреть всю сопутствующую информацию по истории, чтобы понять, как делать самый модный мощный лук. Марин, чтобы вы знали, предусмотрительно взяла нужные материалы с собой, значит впереди тотальные геймерские выходные. Как Горемычный потом будет объясняться перед дедом, загадка и кринж, но все равно помянем. Максим, Да. а как мне перед тобой объясняться? А что до чудесных снов и утренних неприятностей ГГ, то я благополучно скипнул, не благодарите. В школе тем временем тотальный кик. Марин с подругами вот прямо так с порога лезет Годзи, которому вот эти общения вообще не сдались. К тому же уже одноклассники чего неладного думают про отношения и прочее, понимаете. Так что Горемычный решил тупо избегать Китагаву. Нет встречи, нет проблем. К сожалению, все поиски и походы я скипнул, и герои вот так сразу встретились. Потому что бегать бессмысленно вообще не нужно. Там же, если вы не забыли, требуются материалы. А это поход в магазин, выбор ассортимента, чемоданов с деньгами и прочие непотребства. Важного ничего не произошло, разве что очередные мемы, схемы, фан-сервис, вот это все. Зато на обратной дороге ребятки поели, косплееров обсудили, о странных премудростях ГГ, запретными словами о красоте, которую можно произносить только в сторону чего-то поистине прекрасного, узнали. Еще у ГГ есть любимая косплеерка, а Горемычный, оказывается, вообще не выкупает за всякие переодевания и про фотокарточки в интернете никогда не слышал. Верите? Марин, вот да, так что можно еще одну булку съесть, за прекрасный день поблагодарить, с прохождением игры, которую не хотели запускать подруги, поздравить. До встречи, до свидания. Следующий фестиваль с нарядами через 2 недели, времени нет, коротко говоря, извините, да. И вот вы могли подумать, что мало проблем, и правильно думаете, действительно нужно еще лишних головных болей для Вакана накинуть. А во-первых, дедушка слег в больницу из-за непотребских покупок внука, а во-вторых, экзамены на следующей неделе, в-третьих, лавка осталась на одном молодом, потому экскурсии и прочее проводить понятно кому. А что насчет костюма? Продвижений 0, голова болит, флешбеки вспоминаются, сопли, слезы, грустно, обидно, досадно. Ладно. Деду ведь придавали силу улыбки клиентов, значит и Годзи обязательно
обязательно сделает все возможное, чтобы радость Китагавы увидеть. Таймскип. Пока она завершил труды, СМС отправлена. Марин в шоке, конечно, от радости. Молодой еще и, понимаете, успел ко дню мероприятия. Только зря спешил, потому что, оказывается, ивенты проходят где-то, как-то, когда-то, постоянно, и найти время, место для модного приговора совсем не проблема. Почему герои все не обсудили заранее, я даже не знаю, но это же аниме. И, извините. Благо, все стало на свои места, слезы, сопли, слюни прошли, пора наконец-то костюм примерить. Нюансы по поводу грамотной завязки волос, покраски лица, ресниц и прочих макияжных премудростей, я, сами знаете, да. Главное, костюм подошел, Марин теперь, ну прямо копия той самой героини, только без обуви. Почему они не купили тапки, хотя собирались, не знаю. Между тем, фотокадрирование запечатлительного момента прошло успешно. Аккаунт для первоклассных фотошоп тоже создан. Осталось на само мероприятие сходить, еще и лайку на анекдот оформить, в смысле, в комментариях, ну, вы поняли? Что до фестиваля, сами знаете, фоторужие, памятный момент, радости, и ладно вру. Годзи не весело от слова совсем, потому что раз миссия выполнена, значит Китагаве больше незачем с ним общаться. И получается все, хорошие времена заканчиваются. Дальше пойдут все те же рабочие будни. Не обидно, вообще не досадно, и было бы даже хорошо, если на том все кончилось. Или еще раньше, на первой серии, с открытой, простите, концовкой. К несчастью, все продолжается, улыбается, но есть проблема. Швы на костюме того расходятся. Чё, конечно, ни в коем случае не могло случиться, потому что Вакана тупо мастер своего дела. Но, как видите, вот какие у капусты бюстгальтере бывают негативные последствия. Сделано-то все было по меркам без никто, а еще на улице солнце, жарко, я бы даже сказал душно. Проще говоря, без перерывов не обойтись, а там можно еще пару-тройку скипов сцен оформить, спину протереть, крики, стоны, вопли скипнуть, одним словом, еще раз кик. Хорошо, хоть их брошенные фотографировательницы вернулись, кадров с ветром нащелкали, порадовались, посмеялись, наконец поехали домой. И, к слову, на том ничего не заканчивается, как все навыдумывал ГГ, потому что ни в коем случае нельзя останавливаться на одном костюме. И Марина еще столько много всех хочет загосплеить, что успехов, удачи, приятного аппетита. Горемычный тоже счастлив, рад, даже засыпая что-то про прекрасность Китагавы пробубнил. А он это говорит только когда, ну, да, понимаете? Помните? И тут, представляете, эта фарфоровая кукла влюбилась! Извините. Тем временем ребятки постирали парик, костюм одет наконец-то выздоровел. И, к сожалению, несчастью, вернулся домой. Но ничего не поделаешь, придется вникать в молодежные схемы, костюмы, обед, ужин, ну, извините, простите, ютненько. Но засиживаться долго тоже нельзя. В гостях, как говорится, хорошо, а дома еще хреджовее. И снова ключевого, кардинально важного. Старый впустил за порог очередную, пока еще не, но вскоре будет да, подругу Горемычного. Кто же знал, что никаких Ину и Вакана знать не знает? Я бы тоже чисто по-человечески говоря не хотел, но выхода нет, придется, знаете, да. К счастью, опасения молодого по поводу нового вида мошенничества не оправдались. К несчастью, предположения по счастью очередной ребенка, пришедшей на экскурсию, тоже. Но вы же и так в курсе, Садзуна пришла не на кукол смотреть, а за мощным косплейных швейных дел мастером. Отказаться не выйдет, кринж ванны помнят все. А еще представляете, вот это Ину и та самая косплеерка, которой восхищается Марин. И ей даже не 0 лет, как полагалось. А что до удачного стечения обстоятельств, тогда дама нагло выследила героев после ивента прямо до порога, что, конечно, осуждаю и не одобряю. Но кому, извините, какое дело, когда тут, как тут уже Китагава прилетела на всех парах, крыльях, душит вопросами, расспросами, боль. Если кратко по делу, насчет заказа. Нужен костюм из какого-то старого детского несуществующего аниме про девочек-волшебниц, где, ну, чисто по случайному стечению обстоятельств, помимо главной героини, еще антагонист Кинеса, оказавшаяся сестрой ГГшки, там еще какая-то схема с отношениями. Ну, во-первых, это другое аниме, а во-вторых, я не переводчик и даже не математик. А что до совместного косплея, идея вот так сразу пресечена на корню. А еще, конечно, вы знаете, извините, вру. Потому что дело такое, Садзуна планирует арендовать студию, которая не то чтобы дешевая, но раз есть вариант заплатить пополам, то почему бы им успешно не воспользоваться? Значит, все, решено. Правда, еще нужно пересмотреть все серии того самого тайтла, чтобы было профессионально. Жаль, по телевидению такое старье уже не показывают. Но ничего, как раз, кстати, у Марины есть полное DVD издание. Дисков много, нести тяжело, придется идти за добром самостоятельно. Даже пенсионер не против новых увлечений внука. Положительный дед. Но вы не думайте, старый радуется не на пустом месте. У Горемычного лучше. Четче стали выходить кукольные лица. Наконец-то, да, прогресс. Дальше, как и обещалось, поход в гости, внезапное приглашение на совместный просмотр, очередной простите, бед, а само выдуманное другое аниме я, конечно, скипну, вместо него лучше расскажу, да? Анекдот. Как-то раз Геродот спросил Сократа: вот ты такой умный и до сих пор живой, в чем секрет? Я ответил философ: никогда и ни с кем не спорил. А тут-то ты и попался, закричал авиаконструктор. Быть такого не может, чтоб ты ни разу и ни с кем не спорил. Сократ подумал и говорит: да, друг мой, ты действительно прав, быть такого не может. Так, друзья и остались живы, целы, здоровы и в очередной раз разошлись на том, что каждый пожелал другому съесть как можно больше говна. Между тем, наброски костюма готовы, можно выслать, всякие тонкости исправления мимики обсудить, и что важнее, о наличии необходимости камеры рассказать, а то бедолаги делали фотожабы на телефон. Еще и фотошопом для постобработки не пользовались, одним словом, кринж. Но все поправимо. Садзуну снимает младшая сестра, которая даже вполне может провести краткий экскурс в мир профессиональных фотокарточек. Спойлер, сестра младшая, она выглядит
старше всех собравшихся. Что насчет обучения? Так ничего, кроме броских слов о важности всяких там выдержки, освещения и фокуса не будет. Разбирайтесь сами. А ребятки пока сходят, осмотрят студию для предстоящей съемки. Ну как студию? Заброшенную больницу. Кто это сдает и контролирует, не знаю. Никто не знает. Из важного, Садзуна боится находиться на заброшке и мечтает стать волшебницей. Из еще более важного, но абсолютно бесполезного, горемычные вот так внезапно пошли на пляж. И оказывается, Вакана на море ни разу не был. Впрочем, он вообще никогда нигде не был. С самого детства мастерит кукол, и на том все. Значит, правильно, предстоит летняя поездка куда-нибудь. Исключительно герои вдвоем. Поздравим, помянем и прочее, простите, почести. Марин для тотального отдыха даже купила купальник, но об этом позже. Сначала вы помните парный косплей с Инуи. Костюмы, кстати, уже готовы, не прошло и 2 недель. Ну, в смысле, действительно, времени прошло 0. Как он успел, не знаю, но оно и не важно. Зато все сидит идеально. Лайфхаки с глазами работают, красота, благодать. Мне благо, сезон дождей, еще и Годзи Синдзу запаздывают. А все потому, что флешбэк. Оказывается, тогда прямо после похода в больницу Вакана возьми да взял и спросил фотокадровщицу о том, хочет ли она сама попробовать себя в косплее. А то тогда, во время кофейной встречи молодому показалось, что дама просто слишком стеснительно признаться в подобных хотелках при сестре. И правда, все прямо так и есть. Жаль, бедняга боится осуждения со стороны профессионала. К тому же форм-фактор не тот. Синдзю, представляете, хочет перевоплотиться в мужского персонажа. Благо Годзю и в таком тоже может поможет. И даже деньги, затраты, финансы не проблема. Но до дня съемок все в строжайшей секретности. Впрочем, давайте обратно к ним. А вот те приготовления, бинты, биндеры я лучше скипну. Все, что нужно знать, получилось отлично. Все рады, удивлены, еще раз рады. Очень сильно рады, тотально радуются. Поздравим. Мимоходом даже опять и снова проехала душнейшая телега про важность личных желаний и преданности своему делу. Садзуна прямо прониклась Годзи уважением. Еще и сестру дома похвалила за почетное стремление продолжать косплейные попытки. Одним словом, уважаемо. Тем временем Горемычные уже изготовили опять еще один очередной образ. На сей раз какая-то загорелая, клыкастая, альбиносная заключенная. Уже и костюм готов, и кандалы куплены, и тональный крем для подходящего оттенка найден, и того лучше фотообои с кирпичами, но чтобы было максимально канонично. К счастью, сам косплей не случится. К сожалению, Марина ударилась головой, гематом, понимаете, будет мешать парику, так что лучше дело отложить. А пока можно пройтись по магазинам, прикупить новый модный шмот для Вакана, ему, чтобы вы знали, абсолютно ничего не подходит. Но Китагава, очевидно, мнение иного, краснеет, орет, кричит, мерзость, кринж, стыдоба. В итоге хотя бы одинаковые футболки купили, прогулялись, попили, поели, походили, и вдруг Горемычный, кто мог подумать, говорит, что следующий косплей придется выполнять без него. Обидно, печально, грустно, вру. Просто ГГ стесняется, смущается и прочей колкости из-за того, что какой откровенный наряд на сей раз выбрала Горемычная. Ладно. В следующий раз, обещает, будет думать. Извините за спойлер, вновь вру, не будет. Очередной персонаж вообще суккуб из еще одного несуществующего тайтла. Весь мем манги в том, что героиня киберболит какого-то программиста, пока он пытается нормально, чисто по-человечески работать. Впрочем, выходит никак. Зато у героев все вышло, костюм случился, когда, не знаю, понятия не имею, саму серию придется нещадно, тотально, фатально, абсолютно бесповоротно скипнуть. Потому что весь эпизод состоит тупо из кринжа и обоснованных на нем шуток. Студией для съемок, понимаете, оказался чудесное чудо, любовный отель. Герои даже чуть было не дошли до поцелуя, благо все, зазвонил телефон, поток кринжа прервался, арендное время закончилось, помещение пришлось покинуть. Если нужны подробности, смотрите, читайте, ищите, извините, сами. Тем временем салюты, фестиваль, проблемы. Отец тупо запер дома, никуда не пускает, в учебные успехи не верит, доказательств нет. Оно и ясно, вместо тотальной школьной подготовки Китагава целыми днями кисло на съемках. Она, оказывается, вы представляете, модель. Спросите, почему ей тогда не удается сдерживать смех во время косплейных съемок, если она участвует в серьезных, где все строго, не спрашивайте, все. В перерывах между домашними работами можно даже фильм посмотреть, испугаться, не испугаться, в технике исполнения декораций заинтересоваться и таки к математике вернулся. То есть, простите, Марин про вычисления напрочь забыла, потому что забыла в школе тетрадь. Жаль, не голову. Ха-ха. Извините. В заведении, кстати, вот это да, есть бассейн. Жаль, плавать Горемычная не умеет, благо драмы не случилось. Вакану утопающую подругу оперативно вытащил, молодец. А что насчет пляжа и вот того всего, Китагава, оказывается, тупо загорает, ходит по песочку, ест и еще раз ест. А воду разве что по коленке заходит. Ладно. На фестивале, кстати, ребятки все-таки сходили. Марин так вообще надела модную юкату. И кто мог подумать, завязала волосы. Ну а дальше вы знаете, еда, покупка еды, покупка другой еды, покупка третьей еды и так далее. Плюс в конце самое важное. Салют, фейерверк, красиво, блестит, пыхает. Годзи даже вспомнил, что раньше все время был один и лишь слышал грохот откуда-то из окна. А сейчас вон оно, видите, как все обернулось. Правда, не без грусти, печали, прям посреди радости, обувь-то не модная. Китагава к такой не привыкла, то ноги и натерла. О, простите, видно, но ничего не поделаешь, придется нести. По пути заодно можно оформить еще пару душещипательных высказываний, подписку, комментарии и все самые наилучшие качества. Еще, кстати, спойлер, клиффхенгер, остальные сюжетные заделы на будущий сезон. Горемычная все никак из-за фильма ужастика, не понимаете, спалось. И вот решила она позвонить
позвонить своему ненаглядному и излить душу. Ну, ребятки, балаболили. И так набалаболили, что Вакана уснул. И тут, представляете, прямо туда, в трубку, в эфирное время Китагава взяла да призналась в любовных чувствах. Вот. И я признаюсь вам, что чист по правде, по чести, по-человечески, что называется, кринжанул. Да, это вроде про романтику, вот эту легкую, невинную, недоигранную, а на деле сплошной фан-сервис, из-за которого я был вынужден скипнуть злую половину сюжета. И это я не только о кадрах разного рода качества, там же еще и шутки ниже пояса одна за другой. Ну хотя как шутки, так, попытки. Вот то ли дело анекдоты, поэтому не забывайте, пишите, высылайте, диктуйте, подписывайте, комментируйте, телеграфируйте, выпонируйте, авторизуйте. Здравствуйте, пока.